Господа, здравствуйте! Вы давно просили взять наши ультратанки и с чем-то сравнить нормальным, потому что мы ездим одни и не понимаем, хорошо мы едем или плохо, потому что по многим комментариям в интернете, там, где мы едем, едет стоковая Нива, Шевроле Нива, обычная буханка, а то даже и по более жестким препятствиям. Поэтому сегодня, к нашему великому удивлению, можно сказать, и радости, к нам согласились присоединиться весьма именитые соперники. Во-первых, с нами есть 202-й лось Евгения Касаткина, который вы также можете увидеть у него на канале в YouTube, собственно, ссылка будет в описании, само собой. Это, можно сказать, легендарная военная шведская техника. Это Volvo BV202. Это одно из первых ранних. Позже они стали 206-ми, немножко приобрели другой вид. У них уже не было капота. Это были две такие будки. Ну и были, и есть. И по сей день их клон производится даже в России, который называется лось. Поэтому на жаргоне это тоже называется лосем. Производится, кстати, даже в Петербурге. И ребята нам писали, по-моему, в личку недавно, что готовы даже его, если что, там предоставить, как-то посотрудничать. В общем, интересная штука. Это сочлененка. То есть у него ведущие обе секции через кардан, который там посередине идет, они друг относительно друга складываются. То есть, если их разъединить, каждая из этих секций не сможет поворачивать. Они поворачивают только за счет переломки. Но это легенда. Естественно, положительная плавучесть, масса 300, все дела. Ну, наш Каен, который сегодня просто перевозит личный состав, мы вам про него говорили, что он пока на старом полотне, он ничего не исполняет. И к нам присоединились также, спасибо им за это огромное, ребята из Polygon 98. С канала Polygon 98, тоже недалеко отсюда от нас обитают. Вообще красавчики. У них, помимо этого, естественно, на их канале вы можете увидеть все, что угодно и даже чуть-чуть больше. И в нашем сегодня случае БМПшка, тот самый желток, лютый, который весит 9 с лишним тонн. 9 с лишним тонн, да, не 10. Но после первой лужи может весить и 10, пока липнет. В общем, 9 с лишним тонн позитива. Максимальная скорость, которую удавалось развивать ребятам, 66 км в час. И это уже военная техника, господа. То есть здесь как бы претензий быть, по идее, не может. И наша сегодняшняя цель установить, мы сами теряемся в догадках. То есть нету четкого понимания, что будет происходить. Мы сегодня хотим понять, что из этого едет лучше в тех или иных условиях. Забегая вперед, сегодня мы ездим по лайту, по поляночкам, куражимся, я в кроссовочках, все нормально, сегодня ничего не может пойти не так. То есть проверяем просто какие-то там рельеф, косогор, максимальный угол наклона, въезд в горки, высокие, низкие и так далее. А на следующую серию для вас мы выезжаем на наш легендарный оффроудный маршрут, где я уже знаю победителя, если только не будет проблем по технике. И это не я, и не мы. Точно. Потому что я просто смотрю на физические размеры и массу и понимаю, что есть тут штука, которая везде пролезет, если вкратце. И есть остальные, у кого будут огромные проблемы. Но это мы узнаем уже на следующем выезде. А сегодня, ребята, погнали куражиться в снегу. Че, Костян, пойдем снимать уже? Ща. Вообще-то я тут занят очень важными делами. Я пересматриваю свой прошлый видос. И он заиграл совершенно новыми красками. А все почему? Потому что у меня в руках новый Honor X9A. С его флагманским OLED-экраном картинка получается просто пушка, не оторваться. Этот самый экран поддерживает частоту до 120 Гц. Глаза не устают, и получается, можно хоть целиком документалку Стаса Асафьева посмотреть. Без остановки. До конца. Владян, вот ты точно оценишь, потому что здесь более 1 миллиарда цветов. И твои страдания и работы по цветокору точно будут оценены на таком экране. Но и при этом вы посмотрите, какой стильный дизайн у смартфона. Легкий, тонкий, и экран при этом еще с изогнутыми краями. Все как мы любим. Но при этом, как говорится, не экраном единым. И на этом телефоне можно не только смотреть видео, но можно и снимать видео, потому что камера здесь аж 64 мегапикселя. А благодаря встроенному аккумулятору аж на 5100 мАч хватит энергии на все. И на посмотреть, и на поснимать, и даже на поиграть.
Если вы вдруг уронили свой смартфон, не переживайте. Его дисплей с оптимальным радиусом изгиба 45 градусов надежно защищен от повреждений и царапин усиленным закаленным стеклом. Все по-честному. Ничего не будет. Получается так, что Honor X9A, вы сами только что видели, можно смело рекомендовать к покупочке. Поэтому ссылку на него я оставлю в описании. Дерзайте. Походу она там слезает. Ну вот Никита только что показал. Да. Вот я почему сейчас сказал, правая сторона интересно, он что давит именно вот этот. Видишь? Да, зашибает ее там. О, поднялась. Слушай, столько много гусениц в одном месте, это очень опасно. Это там, по-моему, пытается разуться, да? Она почти разулась. Почти разулась. Я говорю, место интересное. А на видео вы здесь на Chevrolet Nive проедете, как и говорилось. Вот сейчас там будет ему тяжко. Наверное. Обалдеть. Просто обалдеть. Причем мы стоим на дороге, если что. Если у кого-то были вопросы, вот здесь реально можно проехать на Солярисе. Но это не для нас. Как его бедного крячет всего вообще. Знаешь, потом что скажу? Что они нам поравняли весь рельеф, и мы просто по шоссе потом заехали. Жека, газ справа, газ справа. Выходи, выворачивай руль, выходи из машины. Я несу трос. Примерз? А нам наоборот, на этих ямках будет легче, потому что мы на них просто перекатываемся. Мотолыга по следам пошла Жениным. Сравни, насколько... Он просто газ нажимает и все. Ах! Зубы на месте, надеюсь. Блин, ну насколько... Просто уничтожитель, да. Ладно, ну а теперь мы что делать-то? Не-не, смотри, чуть-чуть назад надо, и ты как раз до следующего раза уже горб срежешь вперед. Да, только он не едет сейчас. Назад не едет?
Трос нужен. Да-да-да. Тот самый. Тот самый, да-да-да. Но пока можно вашим. А, вам сложно заезжать. Не, я сзади вообще легко. А, я понял, вообще легко. Я видел, да. Я боюсь, мы тогда будем двое стоять так. Бампер в бампер. По накатанному. Да-да. Короче, мы нашли то самое идеальное препятствие ровно под нашу длину и ширину, в котором нас расклинило. Ну, а БМПшка, она получается длиннее, она по базе прошла. Короче, мы, естественно, обломались. Все в порядке. У нас сейчас есть второе такое место, где мы тоже точно обломаемся, и они, походу, точно тоже проедут. Но для нас это полезный опыт, сейчас будем вычислять. За фару, за фару! Я в какой-то момент пытался тормозить, понял, что в этом нет никакого смысла, и отпустил тормоз. Да-да-да. БМПшка это просто дьявол, конечно, уничтожитель. Короче, с этими кочками мы поймали самую дурацкую историю. Длина ямы ровно равна длине ультратанка, и мы в нее садимся как чашку. БМПха длиннее, лось тоже длиннее, у них у обоих длинная база, еще сочлененка. И, ну, мы, естественно, облажались, все в порядке. Полигон 98. Сейчас БМПха будет прыгать. Я не знаю, что там будет внутри, но что-то страшное. Качественный контент. 9 тонн плюхнулось. Просто смерть какая-то там несется. У БМП еще офигенный плюс — это ее вес. Если ей не нравится рельеф, она просто срезает рельеф, уничтожает его и едет дальше вперед, как ей надо. Поехали еще искать всякие там распадки, ловушечки, вот это все. Мама, я в облаках! Устанавливайте сажевый фильтр. О, так, уверенный разгон. До максималки сразу с места. Задний борт открыт, да и пес с ним, в принципе. Слушай, мне кажется, заедет. Очень уверенно. Очень неожиданно. Очень неожиданно. Лось удивляет, слушай. Это то, что вот тебе не хватает, у него же база-то как... Да. Нам нужно просто вторую такую члененку сделать, и все, вам всем хана. И именно, чтобы она была на втором моторе, а не просто сварены трубами и больше ничего. Да, это жестко. Слушай, как вот что-то бах и едет прямо, и все. Очень уверенно, красавчик. Но есть тест, который лосю противопоказан. Это заехать на полгорки и развернуться. И они... Очень много видео с перевернутыми лосями. Женю теперь не остановить. Он тот крутой заезд, кстати. Вторая зашла, я слышал. Женя на максимальной агрессии. Да, вот вторая была ошибкой. Как будто прострелы, да? Как этот лонч-контроллер. Антилак работает у него. Но та жесткая горка. Женя прямо, конечно, дерзит. Слушай, лось все равно крутой. Вообще, офигеть, лось крутой.
Нет, мне кажется, там только хода. Не, вот так-то, мне кажется, без шансов. Там уже все. Ладян, я поехал по твоей траектории. Женя там до вечера. Воу. Что там? Слезло чуть-чуть. А? Надо посмотреть, но слезло снизу. Ну, Первый это- каток. Это не проблема. Да-да-да, ну мало ли. Блин, ну угол трындец. Я когда боком поехал, я уже такой, ну вот и все. Что делать? Просто угол лютейший. Угол просто убийца. И я затупанил, я тормоз как держал, так и держал. Надо было отпустить его, когда я вниз поехал. Зачем я его держал? Но я все думал до конца, что сейчас выправимся. У меня еще, знаешь, была идея, что я, когда скользу, боком стану и полностью развернусь. Но типа не развернулся. Как ты боком ездил, а? Как ты... Вообще пофиг, да. Как они грызут все, конечно, землю. Блин, как залезть-то под таким углом? Тут камера не передает 100%. Все скажут, что типа ни о чем, а мне даже не залезть в машину. Вот так. Она вот так может ездить, да. Ты сейчас увидишь, да. На каток это вообще ерунда. Нам главное на звездах, и все. Надо просто отсюда выбраться чуть-чуть, и все. Пацаны, я сел в БМПшку. Всем привет. Едем, кайфуем. В целом все понятно. Все немножко необычно, но крайне понятно. Здорово! Очень интересная техника, очень при этом легкое, понятное рулевое. Да, необычное немножко, но тем не менее. И очень широкая. То есть все моменты, когда ты думаешь, что ты влезешь, на самом деле ты не влезешь. Потому что 2,60, по-моему. Но в целом все управление такое немного импульсное, как обычно. Интересно. Но все понятно. В целом всем, кто на танках ездил, всем все понятно. Развернемся. Развернулись.
хочешь. Я тебя понял. Жека командует. Я сам не командую, я только еду. Очень много надо крутить рулем. Передача, наверное, не та. Вторая. И прямо едешь. И раскручиваем. Держу прямо, я тебя понял. Давай. Газ палас. Давай, идем. Там просто ничего не видно было вперед. Поэтому мы ничего не снимали. Короче, обстановка полная пушка, ребята. Приборов столько, мотора очень мало. Но это не особенно мешает, если есть навык. Какие-то рычажки, блокировки, видимо. Чего-то там. Мы приехали. Сейчас будем спускаться с горки. Наша скромная банда. Прямо. То есть тут иногда имеет смысл, знаете как, сначала тронуться. Сейчас разгазуемся. Сначала тронуться, а потом крутить рулем, потому что на все это мотора может гидравлики не хватить. Как видишь, поедешь, газ отпускай. Да, само собой. И он спокойно и направо. Боже мой. Повернул. О! Какие ощущения. Ну, коробка практически легковая, как вы видите, по переключениям. То есть все понятно. Сколько здесь лошадей? 100. 100? Вот здесь будет другой мотор, все нормально. Здесь все будет другое. Спасибо, что выбрали ЛС. Женя взял, сломал всю интригу. И он с горки едет, это неправильно. Обратно вот будет жестко. Сейчас узнаем, есть вода или нет. Нет, не сможет, это невозможно, нет. Очень жестко. Ну теперь тут все нарыто. Ну вот что это за ерунда? А там еще вот так, оказывается. Я этого не видел. Женя абсолютно дикий. Женя и Егор, мне кажется, у них одна тактика. Да не, ну это виллы, пацаны. Это, кстати, как раз вот для Бентли. Почти успех. Я так и хочу. Так, ну что ж. Я здесь просто не знал, какой обрыв, поэтому очковал. Потом мотор застучал, стрёмно. Мотор прям вообще дык-дык-дык-дык-дык-дык. А он
так поедет. Нет, просто широкий как раз. Видишь, здесь размер играет против него. Просто убийца. Господи! Все, -1 оператор. Какая разница, газуй! Походу горочка заколдована. Господи, какое чудовище! Просто я... С детьми! Никита! Сразу открывай люк! Просто жесть! Нет! Остановитесь! Было круто, но смотри, в чем прикол. Здесь, оказывается, не хватает дорожного просвета. Ты смотри. То есть мы же выше получались, поэтому мы не цепляли. А БМПшке было тяжело, потому что она все время на брюхе идет. И здесь все... Это же крепкое. Да. Что-то там явно билось. Но зацепы, грунтозацепы у них, конечно, гораздо лучше. И у Жеки, и у БМПшки, само собой, все пушка. То есть нам вот просто дать еще гусеницу с зацепом. Потому что мощность есть, хода набирается без вопросов, мы просто скользим. Но сейчас, Жека проедет без проблем, он узкий, и он может на подъеме изгибаться. Это просто идеальная ситуация. Есть нюанс, Жека заглох, а у него сломанный стартер, а он там. Нет, Жек, никого нет. Давай, пока. Так, ну что, получается, нужно сесть и еще раз проехать. Сейчас проедем. Да, он уже разровнял все вообще, уже по плоскочу идет. Ну и теперь Женя, конечно, по этому хайвею просто там с пивком. Женя, ну это вообще нечестно. Тут уже шоссе. Евгений, что это такое? Вам еще разметку осталось, это нести просто. И ограничение скорости знаки. Да не, ну тут виллы по прямой. Но по прямой мне мочи не хватит. Да, наверное. По прямой я могу попытаться оттуда вот так зайти, здесь боком. Но березки, нам нельзя березки уничтожать, согласен. Не, ну это читерство, короче, ладно. БМПшка реально сделала просто шоссе. Тут все, тут плоскач наступил. Как я заезжал и как сейчас Женя едет. Ну ничего. В любом случае, я уверен, что Жеке здесь было бы легче всех. Серьезно, это прям препятствие создано для него. Ну, посмотри, какой он. Просто красава. Все, можно финалиться.
Господа, дела офигенно, я вам хочу сказать. Мы все отъездили, мы все поняли. Очевидно, что нам, конечно, нужна другая гусеница. То есть другой грунтозацеп, вернее, у гусеницы. Гусеница это то же самое. Но вот протектор, я еще в прошлой серии вам говорил, его надо менять, потому что у господ из полигона 98, у Евгения Касаткина, зацеп дикий. Они идут медленно, и гусеница прямо грызет. У них лопатки такие острые торчат. У нас, собственно, мы к ним же и идем сейчас. Прям вот дайте просто время, все по порядку. То есть в обычном пухляке или где-то нас это никак, естественно, не куражит, все абсолютно работает. Но вот на стыках, когда у вас под снегом есть что-то твердое и в это все упирается, тут возникают проблемки. Это единственное. Но нашим преимуществом является то, что у нас есть хода, то есть мы можем нивелировать отсутствие зацепа иногда тем, что просто разгонимся как бешеные, ра-та-та-та-та-та-та-та, и заскакиваем вверх. Во-вторых, мы можем двигаться под большим углом вдоль горки, то есть где обычная техника этого делать не будет. К примеру, ни БМП сегодня так сильно боком, ни лося, тем более ставить смысла нет никакого. Это просто опасно, и мы рискуем здесь или перевернуться, или остаться уже в ночь. Сейчас нет никакого смысла, это темнеет. Мы можем вот так под углом ездить абсолютно где захотим, почти в режиме снегохода. То, что мы сегодня разулись, это я просто вот так летел сильно боком и в конце поймал пень, выскочило колесо и загнуло, поэтому центральный рычаг. Ничего в этом абсолютно никакого нонсенса нет, там любой бы разулся, это не проблема. Но и действительно на этом зацепе нам нужен больше снега. Нужно. Потому что когда мы дорываемся до твердого, зацепиться за это твердое нам нечем. Из БМПшки это просто вживую камера этого не передает. Это огромное просто чудовище, страшное, которое перемалывает все на своем пути. Впрочем, по определенным кадрам вы видите также, что склонность к попыткам разуться у нее также в определенных ситуациях складывается. Впрочем, учитывая навык, какой есть у Сани с Костей, эта ситуация практически невозможна. Потому что перед этим она издает и характерный звук, и характерное ощущение по рулежке. Это видно, потому что четко, когда ты со стороны видишь, что гусля начинает слезать, в глазах у пилота это также читается абсолютно, то есть там как датчик уже, это дело опыта. И если у вас опыта нормально, гусеница на БМПшке не слезет никогда. Что касательно Жени и Лося, то мне кажется, это союз, заключенный на небесах, потому что потрясающий автомобиль Евгений практически без опыта в гусеничной технике. У автомобиля нету борта, поворота, у этой Вольвы, у нее она реально вся сделана по другому принципу, и при этом Женя без опыта показывает мега уверенный вариант. Лось позволяет вам поворачивать на подъеме. То, чего не позволяет ни БМПшка, ни, соответственно, ультратанки, потому что он всегда 4 гусеницами всеми карабкается, только ломается посередине шарнир. Это, конечно, фантастика. Но из недостатков то, что он является это медленный, всего 100 сил, ему нужен другой мотор, тогда это все будет еще быстрее. И очень много приходится крутить рулем. То есть техника в любом случае не для динамичной езды. Ну и, конечно же, и БМП, и Лось, они положительно плавучие. Но с ними будет разговор уже непосредственно у Шишиги, когда она будет изготовлена, потому что у нее и шасси по конфигу отличается, и каточки другое, и уже будет, естественно, другое полотно. Я в целом вообще капец всем доволен. Единственное, что здесь иногда я туплю, потому что мне самому страшно переваливаться через горки. И в самом начале, конечно, это просто специально из космоса посланное нам было это препятствие, когда две кучи ровно в необходимом размере, чтобы мы посередине расклинились. И БМПшка, и Лося не длиннее, они это проходят. Мы ровно такого размера, чтобы нам застрять. Да что за фигня? И такое дважды. Вот это прямо, конечно... Но... Это понятно. В этой ситуации все равно, если бы у нас были грунтозацепы, мы бы наверняка проехали. Так что все будет четко. И, кстати, даже здесь последнее препятствие показало, что БМПшке иногда не хватает дорожного просвета. Связано это с тем, чтобы она была положительно плавучей. Нужно опустить лодку больше вниз, чтобы было водоизмещение при той же высоте. Тут ничего не сделаешь. Поэтому наш дорожный просвет позволяет нам в некоторых моментах, опять же, даже двигаться куда-то в ту сторону. Ну а в любом случае, как я и говорил, наши прототипы требуют доработок. Мы их, собственно, в следующей серии сделаем, и уже в этих же конфигах, без доработок, мы оказываемся с вами совсем скоро на боевом джиперском маршруте. Там и посмотрим, что будет происходить. Да, собственно, надо прощаться, да? Спасибо, я после стал забывать это в последних видосах. С чем это связано, интересно? Ты не хочешь прощаться? Не хочу, я хочу остаться с вами навсегда. Мы будем делать 10-часовые версии и не грустить. Спасибо вам всем огромное, что смотрели это видео. Огромное всем вам удачи и пока. Все равно запнулся, да? Ну, что ж поделать, оставим так. Куда пошел я? К технике. А ты остаешься? Я поехал.